Не находишь это ироничным? Тебя, огромный шар с кислотными дождями, вулканами, назвали в честь Венеры, римской богини красоты. Ну, типа... Заткнись, пискля! Эх, ладно, мне это надоело. Я не собираюсь слушать ваши упреки, что я недостаточно хорош! Да ладно тебе, я не это имел в виду. Эй, Уран! Тут планета никак не отстанут от меня с этой лабудой про красоту! Знаешь, как их заткнуть? Тебе нужны кольца. У каждой красивой планеты они есть. Ну, это хреново. Они состоят из мельчайших космических обломков, так? На такое мне сил не хватит. Может, позаимствовать их у Сатурна? Эй, у меня вообще-то тоже есть кольца, слышишь? Эй, Сатурн! Ты красивый, я бы хотел одолжить у тебя кольцо, пожалуйста. А, ты хочешь немного улучшить свою внешность, богиня красоты? Да, пожалуйста. Ну, раз ты так мило просишь. Прекрати, идиот! Почему ты со мной так груб? Эй, для богини любви ты довольно сурова. Не очень-то, знаете ли, красиво, миледи. Хватит! Вас прикалывать, что земляне назвали меня в честь какой-то глупой древней богини? Ну продолжайте, и я вас самих отмурафечу! Да, так я и думал.